Интересно, я приеду быстрее расчетного времени, то, которое пишет мне навигатор. Я должен приехать 16:50. Сейчас 16:10. Стартуем. Что, можно сказать, большая часть пути пройдена, и пока я выигрываю у навигатора. Я должен был приехать 16:50, а уже время приезда 16:47. Сейчас 16:28 время в реальности. Ну чё, я сделал навигатор. Время сейчас